Huh? Золушка, где наш завтрак? Сейчас. Oops. Золушка! Где наши платья? Сейчас я все принесу. Че смотришь, помоги нам. Прическу мне тоже надо сделать. А, сейчас. А мне кто помогать будет? Ты чё такая медленная? Сейчас. Вот здесь так. Она реально медленная какая-то. Ой, я такая красивая в этом бантике. Да куда там? Вот у меня вот эти штуки четкие, а ты с этим бантиком вообще... Сама такая! Ай! Больно же! Ай! Прости. Можно быстрее, Золушка? Сейчас. Кошмар! Пришел имейл из дворца. Всех классных девчонок королевства приглашают. А ты чего улыбаешься? У тебя полно дел по дому и платья неприличного. Разве ты не слышал, классных зовут? Такие, как мы. Да у нее вообще ничего нету. Одни обноски. Вот тебе деньги. Сходи, купи ткани для наших платьев. Да купи самую лучшую. Как она вообще могла подумать о том, что пойдет с нами на бал? Да вообще. Какая-то глупая. Ой-ой-ой-ой-ой.
Принц, как только меня увидит, сразу влюбится. С чего это? Я-то красивее. Нет, я. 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 Тебе и тебя в 100 раз. Кто бы говорил, это я красивее тебя. Девочки! Ой, все, нам пора. Я тоже хочу с вами. Привет. Ты чего грустишь? Ничего. Все как обычно. Я хотела поехать на бал, но теперь я буду смотреть только видео на Инстаграме. Интересный бал. Ты чего? Это несправедливо. Сейчас все исправлю. Как же ты все исправишь? Очень просто. Я София, сестра. Ну, когда на тебя посмотрю, покрутись. О, как все печально. Мы уже ничего не успеем подготовить. Для меня не бывает невозможно. Первым делом мы избавимся от этой жуткой косынки. Золушка, тебе срочно надо на маминое платье. Да, в таком-то не очень красиво. Сейчас мы этой Золушке сделаем на маминое платье. Это самое крутое платье. Какая я красивая! Стой! Ты ноги до своей видела? Ибади, богати! Смотри, хрустальные туфли. Ты чего там копаешься? Ищу мелочь на автобус. Какой автобус? Вот тыкву. Тыкву? Вот! У тебя права есть? Нет. А домашние животные есть? А снежок. Oh, no! Только у него тоже прав нет.
Не понимаю я этого принца. Я в 100 раз красивее. Нет, я. Нет, я. Ой-ой-ой-ой-ой.